Сны. Если б ты только знал, медвежонок, как я по тебе скучаю. И я. Я так по тебе скучаю, что стал даже с тобой говорить во сне. И я. Однажды я тебе говорю: «Эй, ты где?» А я: «А ты здесь, я ежик, здесь, просто меня не видно». Как же меня, может быть, не видно? Вон я какой! Я знаю, но так ты сказал во сне. А дальше? Я говорил: «Ты покажись, покажись, где ты?» Сейчас, говоришь, и... Что? Так что-то промелькнуло. Это ты, говорю? Ага. Что? Ага. Во сне ты сказал «ага». А меня не видно? Неа. Что-то промелькнуло, и все. Так. А в другой раз, будто мы с тобой идем по большому лугу, жарко, жаворонок поет. И я говорю: «Медвежонок, правда это как давным-давно? Вот так же мы шли, и ты пел, и птицы, а ты...» Что? Молчишь. «А как?» «Знаешь, я даже сказать не могу. Я проснулся и целый день ходил радостный». «А что я говорил?» «Много. Ты и говорил, и пел. Я даже смеялся во сне. И проснулся весь радостный». «Откуда ты знаешь?» «Лягушка сказала, пришла утром и говорит: ква, говорит, ну, медвежонок, ты хохотал во сне». «Нет, мне так не снилось», — сказал ежик. «Если бы мне так снилось. А я однажды проснулся и весь в слезах». «Ты не расстраивайся. Знаешь, если я потом еще тебе приснюсь, ты мне скажи: медвежонок, а медвежонок, хочешь меду? Я обязательно скажу: хочу». «Хорошо бы», — сказал ежик. «Что ж ты думаешь, я меду не захочу?» «Не знаю. Только ты в следующий раз не молчи, ладно?» Они, разговаривая, перешли поле, прошли лесом и вышли к реке. Было тихо-тихо. «В следующий раз ты ни за что не молчи, медвежонок», — сказал ежик. «Нет-нет, что ты! Я обязательно что-нибудь скажу! Уж теперь ты не бойся, я скажу!» Плеснула рыба. Кругами на цыпочках побежала по воде тишина.